Така тема поднята, але я трошки не розумію поняти брендінг, брендинг в розрізі цієї ізолі. Я розумію, ідея перезагрузка міста це було б добре. А бренд брендинг – це десь як космітичний ремонт квартири, давайте його дробимо, а як воно далі буде, воно нічого не зміниться. Може бути органів, така роботка, це таки буде. Тут головне розуміти. как я на руки перед да, причинно следственной связи в этом процессе. На самом деле можно долго говорить о каких-то там и о, о чем-то городе моряков, там зерных На самом деле причина это псевдоэлита, созданная на протяжении там, начиная с 1991 года, украинская псевдоэлита, которую надо менять. Херсон может хорошо отличиться в этом вопросе, по сути, как и любой город Украины, очень неплохо я перекрою немножко на свою тему, на политологию, власть слаба, это правда. Вполне на ее, решение, может повлиять любой центр влияния, созданный, допустим, на уровне города Херсон. К примеру, это аудитория. Собрались замечательные люди, по сути. Дементий Белый, Владимир Говардов, Николай Деменюк. Почему? Ну, я понимаю, там у каждого свои направления, там Киу, там Владимир Кузьмин занимается социальными больше Хотя, по сути, решение, наше решение сейчас будет услышано и губернатором, и властями, какой оно будет этой элиты, когда она и принять решение. В разрезе выборов мэра предстоящих, будут они или не будут, неизвестно. А Вообще-то нам сейчас Херсону, по сути, не важно партийность мэра, не важно... Мэр должен быть не диалог, не делок, мэр должен быть организатором прежде всего. И в этом вопросе мы должны знаете, уйти где-то от партийной идеологии, от партийных амбиций. Мы должны принять для Херсона громадский институт должна выставить то решение, которое будет необходимо этому городу, прежде всего не на, на политические принадлежности, а мы на хозяйственные умение управлять этим городом. что зарекомендовался в этому вопросе. И следующее. Возможно, может ли Херсонцы, все ли херсоны готовы к изменениям и готовы ли эти изменения? Да нет. Я абсолютно поддерживаю Станислава Игоревича но он просит Действительно, 15% это никогда больше не будет. Просто надо знать эти 15% и им действовать. В любом случае будут побеждать все время элита, только не все за элиты, которые сейчас сидят в городе, в области, ведь на элита, которые мы можем сюда. Я Я хотел бы дать слово